Мои оба деда воевали и вернулись с войны домой. Говорили, что просто повезло. После войны восстанавливали нашу страну из руин. Один работал в колхозе, на каменоломне. Оба не очень любили говорить о войне. В семейных альбомах сохранились фотографии тех времен. Время стирает из памяти детали, но сохраняет главное – безмерное уважение военному поколению. Мы восхищаемся мужеством и силой вашего характера, закаленного в борьбе за мирное небо над нашей страной. Спасибо вам за это. От вас зависела судьба, и вы не подвели. Мы гордимся вами, наши деды и прадеды. Ваша самоотверженная жизнь – пример для нас и наших детей. Низкий вам поклон!